Друзья, всем привет! Мы на даче. У нас уже темнеть начинает. И сейчас Видюшка. Видюш, иди сюда, Видюшка сейчас пойдет на свой первый костер. Сейчас идем. Это даже не костер, это будет, мангал для начала, но мы идем. Так, Видюша, пойдем. Веда, иди сюда. Посмотрим, что из этого выйдет. Веда. Ну да. Пойдем, Видюша. Для начала мангал. Костер как-нибудь потом. Веда так идет. Так, иди сюда, Видюша. Видюша, иди сюда. Веда, иди сюда. Сейчас. Поджигаем. Ой. Видюша, иди сюда, Видюша. Иди смотри огонь. О, ничего себе. Ой, она что там ест? Траву, что ли? Видюша, иди сюда скорее. Пока зима не наступила, нафиг нам нужен огонь, да? Иди сюда, Веда. Иди смотри. Иди смотри на мангал. Че, скажи, дура, что ли? Видюша. Я же из волчьих, а волки огня боятся. Да ладно, ничего они не боятся. Лисы, по крайней мере, не боятся. Иди сюда, Видюшка. Иди скорее сюда. Видюшка. Видюшка пока траву там ест, только свежескошенную, пасется. Он пасется, собака. У нас тут сегодня какой-то асфальт, что ли, кладут, поэтому тут какой-то вокруг сумасшедший дом происходит. Целый день все орут и ездит тяжелая техника. В общем, Веда пока пасется. Ой. После самоизоляции первый огонь вижу, начиная с прошлой осени. Вот слышите, что происходит? Ужас. Ну все, Видюша там погрузилась в траву. Витаминами запасается. Видюшка что-то усиленно тут ест. Пасется собака. Да? С траву. Видюша, иди сюда, Видюша. Видюша. Видюша пока тепло, она не хочет знать, что такое огонь. А вот было бы похолоднее. Я думаю, у меня Дейска первая собака быстро зимой сообразила, что такое огонь. Вот она бегает вокруг мангала. Ну, сначала скажи, Видюш, мясо положите на огонь, а потом я приду посмотреть, да? Положим еще дальше. Ой, ну что, ей сразу станет интереснее. Так, ладно, пойдем. Вот, Видюшка в лучах костра. Видюш, иди сюда, Веда. Веда, иди скорее ко мне. Иди скорее, мой хороший. Вот она. Правильно, дрова понюхай, понюхай дрова. У нас был случай в походе, мы были с Данькой еще. Ну, Данька уже в палатке спала. К нам лиса пришла. Все эти разговоры про животных, которые боятся огня, это полная ерунда. Лиса никакого огня не боялась. Так, Видюша пошла домой. Все. Видюша, иди сюда. Веда. Веда, иди сюда скорей. Иди ко мне. Кс-кс. Видюша. Хорошо горит. Вон, Видюшка возвращается. Иди сюда скорее, мой хороший. Привыкай к костру, видишь, тебе у костров немало времени. Я надеюсь, придется провести. Ну, жарит хорошо, боится. Ладно, пусть пока попасется, траву свежую поест. Что-то прям ест траву, реально скошенную, свежую. Часа 2 назад скосили, она ее ест. А я еще удивлялась, почему она у меня траву не ест совсем. У меня, ну, правда, Данька ела немножко, а вот Дейска у меня прям выезжала только на природу, бросалась на траву и прям жевала эту осоку. Не знаю. довольно-таки длительное время, пока не наестся.
Особенно, когда вот только по весне выезжали. Первые дни. Свежая трава. Едет почему-то. Здесь такой жар, вот она по границе жара ходит. Вот я как раз на границе стою. О, пошла. Видюшка все-таки решила изучить. Давай, смотри, это костер, видишь. Мы с ней прям в узках стоим. Не очень здорово, наверное. Смешная такая. Вот такое у нас первое знакомство с огнем. Пусть в мангале, но все-таки огонь живой. Костер уж мы на участке не разводим, как-то уже слишком. Приходится в мангале жечь. Ну, я думаю, друзья, для первого раза достаточно. Видюшки огня. Всем пока. Спасибо, кто досмотрел ролик до конца. До новых встреч.